Я тут прочитал, что когда человек чихает, он получает микроинсульт. Об этом срочно нужно всем рассказать. Потом я прочитал, что когда человек чихает, он получает микрооргазм. Это что, это получается инсульт равно оргазм, а оргазм равно инсульт? Мужчина постоянно на тропе войны. Ведь во время каждого полового акта мужчина рискует своей жизнью. В отличие от женщин, конечно же. Ведь абсолютно каждая женщина знает, что не каждый половой акт ведет к кульминации. А значит и к инсульту. А значит и к смерти. Если еще и мужчина налево ходит, как же часто мы подвергаем себя опасности. Так что, девочки, берегите нас, мы же ради вас стараемся.